Стало известно точное количество погибших на войне. Биткоин стоит уже почти $100 тысяч и первые потери в президентской гонке. Обо всем этом расскажу подробнее в эфире Нехта. Самые важные и интересные новости. Пропагандисты признают, что оккупанты практически уничтожили еще один город. В НАТО назвали причину их неучастия в войне, а госсекретарь США сделал неожиданное заявление. Кабинет уже есть, а президента еще нет. Первое назначение Трампа. Кто эти люди? Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте про лайки и комментарии, не забывайте подписываться на канал. Все это очень важно. Поехали. Главарь боевиков признает, что Россия разнесла Угледар. Денис Пушилин примчался туда и докладывает. Уважаемые друзья, сегодня работаем в Угледаре. Ну что могу сказать, я только добрался к этому городу. Разрушения очень серьезные, целого здания найти практически невозможно. Сейчас ребята помогают и оказывают всю необходимую поддержку гражданскому населению. Осталось уже немного так человек здесь, но тем не менее есть над чем поработать. Поэтому пока продолжаем работать. Угледар, русский город, Донецкая Народная Республика. Тем временем об угрозе наземных штурмов в Запорожской области говорят в украинских силах обороны, и действительно ситуация там накаляется. По мнению представителей украинских сил, российские атаки могут создать новую точку давления на украинские войска, которые уже испытывают трудности на Восточном фронте. Однако пока не ясно, планирует ли Россия одно масштабное наступление или серию отдельных штурмов. Штурмы могут начаться в ближайшее время, мы даже не говорим о неделях, мы ожидаем, что это произойдет в любой день. Когда все берут на фронт оружие, россияне — реквизит. В прошлом году киностудия «Мосфильм» передала российским вооруженным силам 28 танков Т-55 и 8 плавающих танков ПТ-76, а также другую военную технику 50-х годов. Об этом Владимиру Путину сообщил директор студии Карен Шахназаров. Танки Т-55 и ПТ-76 были разработаны в середине 20 века и широко использовались в советской армии. Т-55 — это средний танк, принятый на вооружение в 1958 году. ПТ-76 — легкий плавающий танк, принятый на вооружение в 1951 году и предназначенный, собственно, для преодоления водных преград и поддержки пехот. Ранее Мосфильм использовал эти танки в качестве реквизита для съемок исторических фильмов. Использование устаревшей техники может свидетельствовать о проблемах с обеспечением армии современным вооружением. Глава военного комитета НАТО Роб Бауэр, завершая свою каденцию, сделал важное заявление о том, что западные страны пошли бы на более решительные шаги в поддержку Украины, вплоть до ввода войск, если бы не сдерживающий фактор ядерного арсенала России. По его словам, ядерное оружие становится ключевой преградой, не позволяющей НАТО вступить в конфликт непосредственно. Он отметил, что теперь, когда Украина уже получила практически весь спектр вооружений, включая F-16, вполне закономерно задаться вопросом, почему на ранних этапах помощь поступала так медленно. Бауэр объяснил это тем, что западные лидеры долго колебались, опасаясь перейти условные красные линии Кремля. Воевать в Афганистане — это не то же самое, что воевать с россиянами в Украине. У Талибана не было ядерного оружия, у россиян оно есть. Но опять же, я не говорю, что это невозможно, однако мы, как альянс, видим этот риск, и нужна политическая дискуссия. Готовы ли мы на такой риск? Он признал, что по прошествии времени можно легко назвать эти страхи преувеличенными, но в тот момент лидеры сталкивались с реальной дилеммой и ответственностью за возможные риски. Бауэр завершает свой срок на посту главы военного комитета НАТО, и его преемником станет итальянский адмирал Джузеппе Каво Драгоне. А госсекретарь США встретился со своим украинским коллегой. На встрече впервые подтвердил присутствие северокорейских военных на российской территории и пообещал жесткий ответ на это. Правда, какой именно, не сказал. Северная Корея помогает России в ее агрессии против Украины. В то же время, поддержка, которую Россия оказывает Северной Корее, включая потенциальную поддержку ее ядерной и ракетной программ, представляет угрозу стабильности и безопасности на Корейском полуострове. Поэтому мы уделяем этому большое внимание.
Я думаю, что мы все больше видим неделимость безопасности между Евроатлантическим театром, Индо-Тихоокеанским и Азиатско-Тихоокеанским театрами, даже Ближним Востоком, с той ролью, которую играет Иран. Вместе с тем, украинский министр говорит, что, цитирую, «оборона Украины не может быть отложена на потом и ждать. Каждый день Россия бомбит нашу важнейшую инфраструктуру». Количество израильских солдат, погибших за немногим более год войны, составило почти 800 человек, сообщает пресс-секретарь израильского правительства. Все эти мальчики погибли, сражаясь с террористами Хамас на севере Газы. Премьер-министр направил соболезнования их семьям от имени народа Израиля. Но никакие мои слова не смогут смягчить боль их родителей и их семей. Мы обнимаем их и те дорогие семьи, которые потеряли своих драгоценных героев, сыновей и дочерей в этой войне за наше существование. А президент Израиля встретился в Белом доме с президентом США, выразил благодарность за поддержку и подчеркнул, что главной задачей будущей администрации должно стать недопущение реализации Ираном своих агрессивных намерений. В начале встречи Исаак Херцог сообщил о гибели 2 человек в городе Нагария на севере Израиля в результате попадания ракеты в жилой дом. Ожидается, что Дональд Трамп, который, по данным источников, планирует назначить сенатора Марко Рубио государственным секретарем, окажет решительную поддержку Израилю в его конфликтах с Хамас и Хизбаллой после вступления в должность. Назначение Дональда Трампа в принципе вызывает бурные споры в социальных сетях. К примеру, он создаст новый департамент эффективности государственного управления, назначив Илона Маска и Вивека Рамасвами его руководителями. Маск сразу написал в соцсети X, бывший Твиттер, «Угроза демократии, нет, угроза бюрократии». Высказал свое согласие с задачей департамента чистить федеральное агентство от бюрократической перегруженности, избыточных правил и ненужных расходов. Трамп также сделал назначение на ключевые посты. Бывший директор национальной разведки Джон Рэдклифф станет главой ЦРУ. Ранее он критиковал политику в отношении Украины, утверждая, что приоритеты Киева необоснованно ставятся выше нужд самих украинцев. Конгрессмен Майк Уолтс, назначенный помощником по национальной безопасности, ветеран войны в Афганистане и давний сторонник Дональда Трампа. Он разделяет позиции избранного президента по вопросам миграции и поддержки Украины. Уолтс считает, что США должны продолжать помогать Украине, но при этом необходимо ужесточить контроль за средствами американских налогоплательщиков, выделяемыми Киеву. Должность советника по нацбезопасности исторически является очень влиятельной и не требует утверждения Сенатом. Назначение Уолтса на эту позицию может усилить жесткость внешнеполитического курса США, особенно в отношении Китая и Украины. На пост министра внутренней безопасности будет назначена губернатор Южной Дакоты Кристи Ноэм. Показательный момент, что практически все поддерживали, высказывали поддержку Украины, и более того, даже тогда, когда началось в 2023 году, пошла речь о том, что не голосовать за помощь Украине, то, например, да, у Волтса, например, у него было объяснение, что это из-за того, что действующий президент является ненадежным партнером Конгресса. Да, идет речь они говорят о том, что там высказывают разные соображения, чтобы закончить войну, и даже высказываются там, например, предположения о том, что неплохо было бы, чтобы Украина где-то там или какие-то автономные области создавала. Иллюзии относительно того, что можно договориться с Путиным, они бывают практически у всех партнеров. Да, вот эти эмоциональные качели, потом опять же желание побыстрее закончить войну. Тем не менее, все они жестки, и отношение однозначно к Российской Федерации о том, что это агрессия, агрессор, то есть оно сохраняется у всех.
Первая выбывшая с дистанции сходит экс-пресс-секретарь МВД Беларуси Ольга Чемоданова. Она объявила о прекращении участия в президентской кампании, как сообщает пропагандистский телеканал «Первый информационный». Ранее председатель Республиканского совета Белорусского союза офицеров Сергей Бобриков также вышел из гонки, ссылаясь на поступившее обращение от офицеров, призывавших сплотиться вокруг главнокомандующего, это была цитата, Александра Лукашенко. Напомним, президентские выборы в Беларуси запланированы на 26 января 2025 года, при этом досрочное голосование пройдет с 21 по 25 января. Центральная избирательная комиссия зарегистрировала инициативные группы 7 претендентов, но по состоянию на 12 ноября в гонке остались 5 из них: Александр Лукашенко, Олег Гайдукевич, Александр Хижняк, Анна Конопадская и Сергей Саранков. Лукашенко, комментируя процесс регистрации, отметил, что все претенденты, по его мнению, заинтересованы в том, чтобы обезопасить его позицию, что может означать символическое участие оппозиции на фоне очевидного доминирования Лукашенко. Биткоин продолжает устанавливать новые рекорды, превысив отметку в 91 тысячу долларов и достигнув исторического максимума. За последние 2 дня его стоимость увеличилась более чем на 10 тысяч, а рыночная капитализация превысила 1,78 триллионов долларов. Этот стремительный рост начался после победы Дональда Трампа на президентских выборах в США. Инвесторы видят в этом сигнал к возможным изменениям в экономической и финансовой политике, что стимулирует интерес к криптовалютам как к альтернативным активам. Эксперты отмечают, что рост биткоина может быть связан с ожиданиями более либерального регулирования криптовалютного рынка при новой администрации. Но такая волатильность также несет риски для инвесторов, а аналитики призывают к осторожности при вложениях в цифровые активы. Ситуация на рынке криптовалют остается динамичной, и дальнейшее развитие событий будет зависеть от множества факторов, включая экономическую политику США и глобальные финансовые тренды. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте про лайки и комментарии, не забывайте подписываться на канал, все это очень важно. Ну и не забывайте про кнопочку «Супер спасибо», ведь так вы можете нас поддержать. У меня на этом все, до встречи и хороших вам новостей.